который кончается на 92. Это ваш номер? Нет. Это не не нет. ваш. Нормально. О, я даже не знал. Так. Мы не так сделаем. Мы не так сделаем. Надо дышать. Добно. Так. Опа. Не важно, украинский лага, киевский лага. Сейчас мы найдем нашу Да, это два. Натискаю два. Добрый день, я нахожусь в месте Львов. Я вызвал вашу автівку. Она проехала, а потом у него ничего не открывается, пол... он поломанный весь. Вот. И говорит, жалуйтесь в кабинет министра в Зеленскому. Так я вам звоню. Алло. Через телефонную линию. Он, да, сейчас он остановился и говорил, чтобы я пиздавал нахуй. Нет, а могу я его где-то повесить, чтобы он где-то висел на каком-то столбе, этот водитель? А не просто аннулировать поездку. Аннулировать поездку, я и без вас дура могу. Понимаете? Я и без вас могу. Я просто скажу, пошла бы в жопу и все. Скорее всего, ну, вам этой жизни повезло, учитесь, учитесь, да там, ой, я езжу как-то так. вы мне довезете далеко? Нет, я довезу. Так мы же договорились, что... О, я так с тебя. Хорошо, сейчас А какой тут адрес? Помните, вам не Адрес здесь. Здесь? Да. сейчас. Тут можна... Костя Левицький Ливицький поховається, то тут є найближче. Це меч на КВ-14. Это міщенка. А куди я можу їхати? Городоцька 110. Вс, добре. Либах. У небудь тобі дід Макаров, але ну, ви знаєте, як назад читається та правило. Ні. <різь> Раграм діт і бідка були. <різь> до звільні. Сидів до мене пасажир, хотів відкрити праве окошко, переднє. У мене воно не працює. Не працює, чому б злетів тросик. І він став викрикає, жаліється, зараз подзвоню службу підтримки, говорить, вас накажуть. Ви собі проблеми шукаєте. Я кажу, дзвоніть, я вас далі не повезу, ну і от його висадили. <гум> Він дзвонив, ніде не додзвонився, от заказує стоїть друге таксі. Так що.